Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня рисуем с фотографией. Кэролин мне прислала фотографию, с которой мы будем рисовать. Беру линию горизонта, отмечаю. Она делит почти напополам все. То есть эта часть больше, эта часть меньше. Дальше, что надо сделать? Мы выдавливаем красочки, чтобы рисовать небо. Обязательно белое и синее. Будет еще и фиолетовое. Пока беру эти две красочки, я буду использовать минимальный набор. Беру большую кисть. Минимальный набор красочек я имел в виду, буду использовать. Белила, много белил. И наношу предварительно наше небо. Если вы обратите внимание, оно почти просвечивается. То есть все акварельно происходит у нас на данном этапе. Поднимаемся выше. Чем выше, тем больше появляется у нас синего. Мы делаем градиент. Далее почти совсем синий, только мы чуть-чуть разбавляем белилами. И точно так же делаем плавный переход. Беру вторую сухую кисть и втираю для плавности. Опять беру синюю, то есть белую, уже на ту кисть, где была синяя. И дополняю плавность перехода. Белого возьмем больше. Предварительно мы небо сделали. Если вы присмотритесь, вот этот угол, он более теплый. Нам надо добавить охра. Есть такая охра, охра золотистая. Мы ее в этот угол с белилами добавляем. Беру белила, чуть охры. И добавляю теплый оттеночек, вношу. То же самое теплый оттеночек будет и вот здесь.
беру белую и поверх кладу белую. Плавненько все это втираем. Далее у нас идут вот здесь темные облака. Делаем темный цвет. Я мою кисть, отмываю от белого. Добавляем новую краску. Это у нас будет красная. Красная краска. И теперь нам надо получить темный фиолетовый цвет. Я беру красную, беру синюю. И получаю темный цвет. Чуть его разбавляю белилами, чтобы он был не сильно контрастный. И наношу наши облака. Красный, синий, но больше красного идет у нас. 2 к 1. 2 красного, 1 синий. Пропорция. Тут очень будет темненько. И все это мы растушевываем. Облака у нас имеют очень неконтрастные очертания, поэтому все мы это затушевываем, чтобы не было ярких четких границ. Есть еще внизу линия у нас. Точно так же ее покажем. Мы просто добавим чуть охры в наш растворчик и белил. И покажем вот здесь вот линия есть горизонта. И растушевываем.
Далее на небе у нас поверх этих темных облаков есть светлые облака. Мы берем в наш раствор, который есть, добавляем белила и охру. И поверх кидаем облака. Сразу же можно подтирать пальцем или кистью. Не было четких контуров. Тут у нас облака будут. Тут большое облако. Беру белила. Советую титановые. Именно титановые. Титановые, они более кроющие. Хорошо кроют. Беру белую охру. Смешиваю. И рисую более светлые облака. Но контуры их все равно сглаживаю. Вот если посмотрите, видите облако, да? Поверх него я рисую, но оставляю кусочек. Видите, тут оставляю снизу кусочек. Это как бы его тень остается, темная, под ним. А я рисую сверху. Тут тоже будут отблески облаков. Тут тоже они появятся. И сразу же подтираем.
беру белую и беру охру. Смешиваю. Так. Еще больше белой беру и поверх наношу еще слой облаков. И сразу же их подтираю, чтобы не было четких границ. Беру кисть и растушевываю. Так. Вот здесь надо сделать более теплым. Более теплый оттеночек. Беру желтую. Охра. Белила и чуть-чуть желтой. И чуть-чуть синий. Чуть-чуть синий. И делаем более желтый. Этот же оттенок кидаем в облака. Теперь растушевываем облака.
Так, с облаками мы закончили. Теперь можно переходить на нижний план. Если мы увидим, а это можно увидеть, то мы видим берег и само море. Вот здесь делится пополам. Вот эта часть, она будет фиолетовая. Отмываю кисть. Вытираю кисть. Теперь нам надо получить фиолетовый. Беру синий, беру красный. И опять красный в пользу фиолетового. Беру охры и красного. Добавляю белил. И вот таким раствором покрываю берег. Взял синего. Синий нам тут не нужен. Убираю. Выдавливаю красный еще. И опять делаю фиолетовый оттенок. Далее нам надо показать само даль моря. Беру белую, вытираю кисть. Много белой беру. Синий. Чуть-чуть синий и охры. Но больше всего белил. И это плавно будет у нас перетекать
фиолетовый. Вот здесь более белый, более охристый оттеночек. Видите, небо такое, соответственно, мы даем и нашим волнам. Здесь более синий оттеночек будет. Более фиолетовый. Далее я беру маленькую кисть. Кисть вот такая, смотрите, тут она острая, тут она широкая. Широкая, острая. И делаю фиолетовый оттеночек для наших облаков. Волн, простите. Вот волна идет вот здесь. Далее волны идут вот тут, вот две. Далее волны идут вот тут вот. Волны есть тут. И дальше они вот там вот есть. Далее покажем более мелкие волны.
есть такая волна. Так, теперь пришла очередь камней. Рисуем камни. Для камней я беру вот такую кисть. Камни, они у нас самые темные. Я беру красный опять, беру синенький. И очень-очень много красного. 3 красного, 1 пропорция синего. И получается, посмотрите, очень темный цвет. Где-то камушек у нас есть вот тут. Все камни мы не будем перечислять, а покажем лишь примерно, как они находятся. Этого будет достаточно. Так, далее. Чуть я охры беру. Далее камни у нас вот тут находятся. Возле него еще камушки. Тут камень. Вот тут будет камень. И много охры добавляем. Камень у нас будет вот тут, вот такой вот большой. Вот такой вот камень. Так, вот здесь будет еще камушек. Я добавил более красного в наш раствор и делаю камни более красноватого оттеночка.
Далее можем дать очертания, как они располагаются, отражение их вот сюда. Вот отраженька положили. Тут отражение. Видите, еле-еле видное отражение. Кладем. И также другим камням. Вот тут будет отражение. Этот камушек хочет отражение. Отражение положили. Теперь между отражением и самим камнем мы дадим промежуточек, чтобы было видно разделение. Так. Теперь более делаю выраженные некоторые волны. Вот здесь просится волна более ярко выраженная. Вот эти волны хотят более выраженные быть. Вот этот берег мы делаем его еще более темным. Беру любую кисть, беру красный, много красного, синего и чуть белого. И самый берег, самый краешки, вот здесь, делаю фиолетовыми. Растушевываю все это дело хорошенько.
Так. Ну, можно на этом уже как бы и заканчивать. Но там нарисована колонна и нарисована птица. Я уже не хочу рисовать колонну и птицу, мне так нравится. Я лишь дополню чуть-чуть. Высветлю этот краешек моря. И вот край у нас воды тоже высветлим. Ну, пожалуй, вот так я и оставлю. Что ж, на этом мы с вами закончим. Спасибо за ваше внимание. Увидимся на новых замечательных рисовалочках. До встречи. С вами был Валерий Рыбаков. Пока-пока.